Всем привет, друзья! Сегодня у нас распаковка больших посылок, прям куча посылок, ребят, пришли от Андрюхи из Питера. Мы совсем недавно с Ларисой Юрьевной ездили порыбачить, буквально с минуты на минуту вернулись, замерзли, ну, в общем, провели классное время и как раз в деревне решили распаковать кучу посылок, ребят, от Андрюхи. Две посылки пришли немного раньше, а вот три именно под Новый год. Ну, прям под Новый год не получилось распаковать, были там свои телодвижения, но, в общем, сейчас все вместе, ребята, распакуем. Как раз Лариса будет распаковывать, а я буду ей немножко помогать, потому что посылок реально много. Андрюха говорил, что есть подарки не только мне, как бы и маме вроде, и Ларисе. Ну, в общем, давайте, ребят, взглянем. Посылки реально здоровые. Маломайские, ребята, два пакета вот таких, они пришли намного раньше. Но я знаю здесь что, это здесь вещи, потом в дальнейшем определюсь. И вот две коробки, и вот что-то еще такая какая-то, не знаю, завернута, тяжелая вещь какая-то. В общем, с чего, Ларис, начнем? Ну, прям, ребята, вон еще Лариска в камуфляже, мы вот недавно вернулись, и, в общем, Смирнов Андрей, тезка мой, прям сделал такие, ребята, мощные подарки. Сейчас прям и начнем распаковывать. Аккуратно, Ларис, не порежься, ножи острые. Все, подрезай тебе чуть-чуть. О. Так, у нас открыточка. С Новым годом. Тепла в любые холода, пусть счастье будет рядышком всегда. Ну, Андрюха старался вот именно под Новый год. Андрюха, они именно пришли под Новый год. Они пришли реально в Новый год. Но не обессудь, родной. Получилось так, что распаковываю только сейчас. Сегодня у нас 9 января. Я так понимаю, набор жерлиц. Да, Андрюха писал, кстати, по жерлицам. Слушай, Андрюх, ну как раз комплект утопил, получается. Вот, в общем, твои поставлены на вооружение. А они все собраны, смотри. Они уже готовы, понял, рыбачить только. Все, принято. Принято. Давай сюда. Дальше я не знаю, что там может быть такое. Опа. Смотри, какая коробка. Ретро, старина, Рим. Какой-то там век. Так. Новогодние игрушки. Ага, смотри. Новогодние игрушки. Коробка такая, понял, я думал, сейчас что-то такое будет. Все, смотри, новогодние игрушки. Что-то такое интересное. Это Кирине Андреевне, слышишь? Они светятся на магнитиках. Ага, фига, прикольно. Вот такие игрушки. Да, ну слушай, под старый Новый год какая разница? Елка стоит у нас. Ну да. Так что мы еще, Андрюх, повесим их на елку, будет украшать. Так, ну все, принято. Ну, коробка, смотри, вообще классная, да? Это шкатулка. Ну, шкатулка, да. Обновлю свое. Что это свое? Тут видишь, что нарисован? Так, идем дальше. Надо бы, наверное, убрать, Лариса, это все, не? Давай. Ну ладно, берем. Сейчас я
Ребята, уберем и включим. Самая большая коробка. 7900. 7908 килограмм, ребята. Коробочка такая. Аккуратно, не порежься. Стараюсь. Как-то я опасно это делать, да? Ты что-то как-то не умеешь, ты все делаешь. Ну, я еще не привыкла посылки открывать постоянно. Ну, где-то еще там что-то. Ба-бам! Это, Дочь, чё- это тебе. это Кирине Андреевне, да? Такая игрушка прикольная. Дай я обниму. Круто. Она любит такие вещи у нас. Так. Далее. Какая-то коробочка. Мне бы еще как-то открыть. Новогодние шары. Угу. Смотри, какие. Крутые, да? Огонь. Четко. Но я так понимаю, это вручную все сделано. Слушай, Вручную. возможно. Ну, возможно, такие есть. Красиво. Я люблю вещи ручной работы. Что-то еще, смотри, интересно. Именно такие новогодние прям подарки. Смотри, еще что-то. Вот это, походу. О, смотри, Питер, разные мосты. Нет, видишь, это тебе. Вася. Так что будешь сидеть и нервы успокаивать. Четко, смотри, крутая. У дочери попыты, а у тебя будут четкие. Круто. И еще, да, смотри, такая штука. Да. Да, Андрюха, ну это вообще по красоте, конечно, да. Ну, по крайней мере, я такие вещи тоже люблю. Теперь мы поняли, кому какая шкатулка. Ну да. Дальше сапоги, но почему-то они очень-очень тяжелые. В сапогах, походу, что-то есть. Булькает. Слушай, ну что булькает, я и люблю. Бабам! Что там такое? Ух ты. Ух ты ж. Нифига. Понял? Смотри, какая. Прикольно. Фига себе прикольно. Что такое вообще? Вино? Наверное. Да, грузинское вино. Слушай, ну тут только за бутылку понял. Можно. Кинзмарадули, да. Это очень вкусное, хорошее вино. Да, Андрюха, ну красава, слушай. Такую даже жалко, понял, Оно грузинское. настоящее расчехлять ее такого жалко даже, слышь. Поставим на хорошее событие. Или на старый Новый год за Андрюха. За Андрюхи на здоровье, за семью его выпьем по-любому. Андрюх, вина грузинского. Буду себе четкие крутить и вино пить, понял? вино. Да, неужели тут еще что-то? Бабам. Балаклава. Балаклава. Я вчера только спрашивала у тебя. Смотри. Ну, Еще вообще. хуже, понял. Саперави. Тоже, Саперави я еще больше люблю. тоже вино, да? Да. Они оба красные. Вообще мощно. Да, да, такие бутылки, слушай, я таких даже никогда не видел. Блин. У нас тут в деревне такого точно не увидишь. Так, ну сапоги, в общем, Сапоги. Какого размера? хаски. Ну, они теплые, ну вообще.
Шестерку, 46-го. Хаски сапоги с носком. Да. Все, да. Слушай, вторые сапоги. Свитерок. Пока не могу понять, на кого это. На Слушай, тебя? по размеру так на меня. На тебя, да? На тебя точно не по размеру. 42-й, ну да. Твой размерчик. Ну классный свитерок. Скажи, не мой? Чуть побольше. Ну, слушай, неплохо. Шерстяной такой. Да, Сразу этот. теплый, теплый. Так, вот чесаться. Так, ну все, тут слышишь этот. Утеплитель, как его, уже этот. Синтепон. Подкладка, да, уже была. В общем, крутые подарки. Смотрите, ребят. Венцо такое. Шар. Четкий. Круто. Так, ну сейчас отключимся и пойдем дальше. Идем дальше, ребята. Вот что-то непонятное, но очень тяжелое, слушай. Нестандарт. Первый класс. 6700. 6700. Что-то пока непонятно, что такое. Что-то какое-то интересное. Запаковали, конечно, молодцы. Ну да, нашей почте доверять никак нельзя. О, улица Первомайская, 22. Да ты че? Квартира 2. Ни хрена себе. Ты железная? Да. Ну ты распакуй полностью. Ни хрена понял. Вот это да. Вот это подарки. Слушай, мне и так уже говорят, твою зеленую дверь, говорит, кстати, полстраны, говорит, знают. А с такой табличкой. Улица Первомайская, 22, квартира 2. Нифига, вот это четко, да? Угу. Просто под заказ сделал. Вот под саморезики крепится. Огонь. Да, круто, красиво. Перчатки. Нет, это было вот тут угол. Чтобы этот не сковало. Ну это походу тоже сюда на дверь. 11 рус, рыбалка с древней. Нифига. Вот эта табличка, ребята. Это на гараж, наверное, пойдет. Железно. Распакуй полностью. Слушай, ну вот это прям вообще, я не знаю. Вроде ничего такого, а, блин, прям за душу берет. Запаковано, конечно, достойно. По задней стороне бы так шик и все ножом. Классно. Рубаха такая, слышишь? Ну круто. Это, мне кажется, это сверху, это вот. Не Прям, знаю. чтобы на дверь знали точно. Ну да, посмотрим. Посмотрим, может куда-то долепим. Тут что-то еще.
Угу. Это мангал, понял. Смотри, с какими гравировками. Русалка, бока. Дрюня, 11 рус. Бок. Слушай, ну это прям будет именной мангал. Ребята, смотрите. Прикольно. Вообще круто. Да. Вот это мангальчик. Ну, получается, поддон немножко, да? Ага. Такой легенький мангальчик. Как раз брать его в походы. Слушай, ну с такими гравировочками прям вдвойне приятно. Шашлыки жарить. Конечно. Вообще крутяк. Красота. Да, очень круто, красиво. Так, ладно, сейчас чуть приберемся, ребят, и продолжим. Вот эти посылки я знаю, знаете Алексея, Леху просто, да, которому я езжу на рыбалку в деревню. После этих роликов Андрюха написал, говорит, ну, Андрюх, что, говорит, может что-то Лехе, говорит, нужно, там вещи, не вещи какие-то, говорит, зимние. Я говорю, ну, в целом, да, может быть, что-то такое. У меня, говорит, есть там раз одеванный костюм, там раз одеванная обувь. Я, говорит, отправлю, а ты передай. В общем, это Лехе подарок, ребята. Ну, теплые вещи, как раз. Поеду скоро в гости к нему и вот отвезем. В общем, давайте тоже распакуем. Сразу, чтобы приготовить. Я потому что знаю, здесь должен быть бушлат и штаны. Как раз морозы у нас. Я думаю, Лехе не помешает. Даже несмотря на то, что... О, смотри, тут еще помимо этого футболки всякие. Да? Ну да. Футболки. Кучу Андрюха купил. Это Лехе, говорит, передай все. Ремень, ребят, смотрите. Что-то еще. А, это, ну, Это подклад, да? Подклад, ага. Да, и вот получается сам костюм. Штаны. летний. Ага. А, летний вариант еще, да? Короче, тут Андрюха нормально приготовил. Летний вариант. Да что тут они, ну, штаны, летний вариант. И, понимаю, зимний вариант. Да. Портуха еще, смотри, какая. Классно. Зимние штаны с портупеем и бушлат. И бушлат получается. Да, теплый бушлат. Ходить на рыбалку самое то будет. Смотрите, ребят, абсолютно новое. Вот такие вещи. Лехе это повезем. Как раз с Новым годом поздравим. Не было возможности съездить. Сами знаете, ребят, утонули. Сейчас техника пришла, будет возможность съездить. Поеду. Жерлицы у нас стоят на речке. Поеду проверяться и заеду к нему в деревню. Вот, в общем, зимний, летний. И еще вот весь пакет. Там обувь. Тоже достанем. Это сразу я приготовлю, уберу. Да, там обувь, ботинки. Вот такие боты, ребята. Нормально. Зимние. Вот такие боты. Таких и на рыбалку, ребят, смотрите, теплые. Зимний огонь. В общем, эти сапоги тоже Лехе пойдут. Ребят, эти сапоги тоже Лехе отвезем. Леха будет у нас все в боекомплектности. Балаклаву все передам. Все классно. Ребята, все сами видели. Душевные подарки давались. Да. Очень крутые вообще. Андрюха, спасибо огромное вообще. Не только как бы нам, и вот еще и Лехе просто от сердца сделал. Смотрит канал, как бы и человеку настолько не безразлично, как бы и отправил. Это все Лехе пойдет
по-любому в тему он будет носить, тем более на зиму длинные, холодные. Ну и так, в общем, очень-очень приятно. Особенно вот мангал порадовал, вот эти такие всякие вещи. Ну, прям новогоднее настроение какое-то. Уже давно оно пропало, но в целом, когда вот такие вещи щупаешь, трогаешь, прям как-то приятно на душе. В общем, спасибо, Андрюха. Большое спасибо. Тезка, спасибо огромное, реально очень уважил. Не знаю, прям слов нету. К Новому году, да, не успели, но к старому Новому году откроем винишко. За твое здоровье, за твою семью, чтобы было все хорошо. Ну и, в общем, за русских людей, которые, не знаю, есть еще люди, я так хочу сказать. Есть еще люди, которые душа. Еще не все потеряно вроде, ребята. Все, давайте. Все, пока. Пока-пока. До новых встреч.